отмахнем почесть 1000 лет назад, строя путь одному Трояну, поведем наш сказ не на новый лад, а по замышлению баяному, и пускай привидится сквозь туман, за посадами да за весами, как скитается по Руси баян, собирая предания с песнями. Он не сильный свой век коротал, любит версты дорог отмеривать, и простор полей, как цветной кафтан, на широкие плечи примеривать. Постучит в окошечко ветерок, поманит гуслира из горницы, и ведет, ведет вдоль витых дорог от околицы до околицы. И заходит странник в чужие дворы, в ряд с каликами перехожими, и до времечка до поры прячет бусинки под рогожими. Много на Руси было знатных гусляров, сказителей, болельников, но она первейшая из них — Садко, былинка о новгородском Садко. Приходи.
Таким садком, славный Новгород, как позвали его на почестный пир, как на том пиру наедалися, наедалися, да напивалися, а испивши вина валялися. Ой, чем садку ты похвастаешь? Как вставал Садко со скамеечки, говорит Садко таковы слова. Ой, вы славные купцы новгородские, ай, нечем мне пред вами хвастать. Уж как нет у меня золотой казны, ай, нет у меня молодой жены. А только бьюся с вами о великий заклад, заложу свою буйную голову, ай, спорю, что вы мне, я поймаю рыбу с золотой пером. Зашумели купцы, заспорили. Не поймаешь ты рыбу черную, бьемся мы с тобой о велик заклад. Приходил Садко к Ильмень-озеру, приносил Садко небо шелковой, как бросал Садко небо в первый раз. Уж как в первый раз небо пуст пришел, как бросал Садко во второй раз он. Только стеною невод вытащил, тут бросал Садко невод третий раз. Рыбу вытащил золотое перо, а и рыба та, словно жар горит, что нельзя ее и в руках держать. Удивились купцы, а и делать нечего. Отдавали Садко дорогой товар, шесть лавочек на торговом ряду, по торговом ряду славно Новгорода. Стал Садко приторговывать, получать барыши превеликие. Желтый взял себе он бумажку, во палаты привел белокаменные. Катилось зерно по бархату, слава, слава. Крупный жемчуг каяханту, слава, слава, слава. Садко за любовь